куда делись все матажи? А, кто из вас самая старшая матажа? It's not a proper question to ask. Никто не признается. Хорошо. Какая самая старшая матушка тогда? Мама Малини. Thank you very much for coming. Спасибо, что пришли. Yeah.
Yeah.
Слава. Алексей. Алексей. Nice to see you here. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Does anybody know the names of human beings? Yeah. Anybody know? Все знают, как зовут божеств, которые... Я вас перебал. As many of you know, we are coming here ready to the most auspicious day in the Омск-Ячо. Как многие из вас знают, постепенно, маленьку приходит тот прекрасный день, замечательный день, самый важный для ятры города Омск. That if all the plans go right, then Radhastami, we're going to install the beautiful forms of Radha and Govinda here in this temple. Когда настанет прекрасный день Радхаштами, мы здесь установим Радху и Говинду. They are extremely beautiful. Many of you have not seen them. Они потрясающе прекрасные, и многие из вас уже могли их видеть. Примерно такого роста. And there will be the first deities, Radha Krishna deities of this size in Russia. И это первые божества Радхи Говинды такого размера, такого роста в России. Nobody could have imagined that Radha Govinda will appear first in Siberia before anywhere else in Russia. Никто не мог даже представить, что Радха Говинда явит себя в Сибири, в России. It's not happening in Moscow, it's not happening in Leningrad, in St. Petersburg. И это случится не в Москве, не в Санкт-Петербурге. It is not happening in Nizhny Novgorod, nor in Kursk. Не в Нижнем Новгороде, не в Курске. Not even in Sochi or Vladivostok. И не в Сочи и не во Владивостоке также. Не в Челябинске и не в Екатеринбурге. Не в Уфе и не в Перми. Не в Мурманске. Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. Волгоград. Волгоград. Not in Volgograd. Не в Волгограде. It's going to be in Omsk. Здесь, в Омске. So this is a very special moment, and we can be extremely fortunate. Поэтому это особый момент, и все вы просто поразительно удачливы. That in about 7-8 months, you're going to all stand here in front of the altar, and we have these beautiful forms of Radha Govinda. You don't have to go to Vrindavan anymore. We have Radha Govinda right here. So, через 7-8 месяцев вы все сможете предстать перед глазами Радхи Говинды, самой прекрасной формы, и во Вриндаван можно уже не ездить. И божества, когда явят себя, они будут очень сильно вдохновлять преданных. Because all of a sudden, bonitas there, they're not very big, but this time you have large size Radha Govinda deities there. Тут есть у вас божества гора Нитай, но они не очень большие, но Радха Говинда совсем другое дело. And you can offer your prayers. Вы можете возносить молитвы. You can say, my dear Radha Govinda, I'm getting old now. Можете говорить, дорогие Радха Говинда, я старею. Please allow me that I can absorb my mind more and more into your lotus feet. Пожалуйста, позволь мне погрузить мой ум в твои лотосные стопы. And they will fulfill your desires. И они исполнят ваши желания. My dear Radha Govinda, I want to have a beautiful husband. Дорогие Радха Говинда,
Хочу, чтобы у меня был красивый муж. Или хочу красивую жену. Брата Говинда слушает. And it's going to up enormously. You will find that your attraction to Krishna is vastly increasing when you have beautiful Radha Krishna. Таким образом, в будущем наше преданное служение будет только расти и качественно, и количественно. You can see this when you go to Vrindavan. We have three altars. We have on one side Goni Chai, and we have Krishna Balaram, and on the right side we have Radha Shamashunda. And when there's greeting or arctic, most people gather in front of Radha Shamashunda. И во Вриндаване есть божества Горни Тай, есть божества Кришна Баларама и есть Радха Шьямасундара. И большинство преданных стоят именно около Радхи Шьямасундары. Although they are all the supreme personality of Godhead, это все они являются верховными личностями Бога. Radha Shamashunda or Radha Govinda are especially sweet. Radha Shyamasundara или Радха Говинда, они обладают особой сладостью. И они специальным образом, они подходят больше всего для того, чтобы привлечь наши сердца. И здесь у вас будет Шримати Радхарани, а она слышит наши молитвы. The easiest way to Shri Krishna is always Shrimati Radharani. Самый простой путь к сердцу Кришны – это через Шримати Радхарани. There are some prayers to Shrimati Radharani. Есть молитвы, обращенные к Шримати Радхарани. Just like here you have the beautiful lotus feet of Shrimati Radharani. Вот здесь изображены прекрасные лотосные стопы Шримати Радхарани. And there are some prayers for Shrimati Radharani. И есть несколько молитв. Govinda Balabirati Pratai Tvamaham Sada Tvadiyam Iti Janatu Govindo Mam Tvayasaha. O Srimati Radharani, the dearest of Lord Govinda. So here you have the proper prayer. Тут правильная молитва. О Шримати Радхарани, которая больше всех дорога Господи Говинде. This is always my request to you. Я всегда обращаюсь к тебе с одной просьбой. Please let Lord Govinda, along with yourselves, consider me to be one of your assistants. Пожалуйста, позволь мне стать одним из слуг тебя и Господа Говинды. There's another prayer. Radhe Vrindavanadi Shri Karunamrita Vahini Kripaya Nija Patabja Dasyam Mayam Pradiyatam. O Srimati Radharani, O Queen of Vrindavan, you are a river flowing with the nectar of mercy. Please be kind upon me and give me a little service with your lotus feet. О Шримати Радхарани, о царице Вриндавана, ты как река течешь и даешь нектар милости. Пожалуйста, будь добра ко мне и дай мне какое-то небольшое служение у твоих лотосных стоп. So prayers like this you could hang on the right side in a frame. Prayers to Shrimati Radharani. Такие молитвы, обращенные к Шримати Радхарани, можно повесить справа у алтаря. And then there are also prayers to Lord Govinda. И также есть молитвы, обращенные к Господу Говинде. I don't think I have them here in my file, actually. Скорее всего, у меня таких нет. But there are prayers to Govinda. So to their prayers to Srimati Radharani, you can bring Govinda prayers here, Radharani prayers there, and on Radhastami or on Krishna's birthday, then you can all write a little letter to Krishna. My dear Krishna, here is my situation, please help me, da da da. And you can place your letter into a little box there. And in the, as soon as the curtain goes closed, Krishna will read these letters. И вы можете повесить молитвы, обращенные к Шримати Радхарани с одной стороны, молитвы, обращенные к Говинде с другой стороны, и над Джанмаштами и Радхаштами вы можете писать такие маленькие письма Кришне или Радхарани. Дорогой Кришна, у меня такая-то ситуация. Пожалуйста, помоги мне. И как только шторки у божеств будут закрываться, Кришна тут же бросится их читать. Там повесьте небольшой почтовый ящик.
Так, ну, как на почте. For Shri Shri Govinda. Для Шри Шри Радхи Говинды. And you can put your letters in there. И можете письма туда опускать. You don't have to put your name underneath. Писать, подписывать не надо. That's not necessary. Не обязательно. And the Pujari is going to take the letters and show them to the deities. И Пуджари достанет эти письма и покажет божества. In this way, all your prayers will be heard. Таким образом, все ваши молитвы будут услышаны. And also fulfilled. И также исполнены. Because by the end of the day, потому что в конце концов, Шрила Бхактисиддханта used to say, Шрила Бхактисиддханта говорил, it is not in titles, дело не в титулах и званиях, it is not in ranks, дело не в положении в обществе. Like, in other words, titles are not important, ranks are not important. Другими словами, все это не так важно, титулы и положение в обществе. It is not in money in London banks that gives us peace and rest. Это дело не в деньгах, которые могут лежать в банках Лондона. Не они дают нам умиротворение. So it doesn't matter whether on the external platform we are in an important position or less important position. Таким образом, неважно на внешней платформе какое положение мы занимаем. Everybody has to develop his love for Krishna, his relationship to Krishna. Каждый должен развить свою любовь к Кришне, свои взаимоотношения с ним. And no one is deprived. И никто не лишен этого. Everybody is in the same position. How can I develop my devotional service? How can I develop my chanting of the Hare Krishna mantra to Krishna? Все находятся в одном и том же положении. Как я могу развить свое преданное служение и улучшить свое воспевание Хари Кришна Махамантры? And the wonderful thing is we have every day a new opportunity. И есть прекрасная новость, то что каждый день у нас новая возможность для этого. In Krishna consciousness, we have again an opportunity to chant. Again, we can chant. Again, we can chant. There is an almost unlimited amount of opportunities we have to chant the holy name of Krishna. В сознании Кришны каждый день это новая возможность. Мы просыпаемся утром, мы можем воспевать. И так на следующий день, так на следующий день. И таким образом у нас почти бесконечное количество возможностей. And it is stated that by such sincere chanting. Like crying for Krishna, when we chant Hare Krishna, that Krishna hears us and that He helps us in our spiritual life. И также сказано, что если мы хорошо воспеваем Хари Кришна, с плачем, то Кришна слышит нас. Jesus also said that unless we become like children, we cannot enter the kingdom of God. Иисус также говорил, пока вы не станете подобны детям, вы не сможете войти в Царство Небесное. Но это не обозначает то, что нам нужно всем сесть в песочницу и играть там с игрушками. Или сейчас возьму и соску в рот засуну. Но 65 лет это все-таки поздновато для соски. It means that we have the mentality of a child. Но это обозначает то, что мы должны пребывать в умонастроении ребенка. A child is always begging, "Mommy, I want to have some sweet." И ребенок он всегда просит у мамы что-то. Мама, хочу сладости. "Mommy, I want to have a toy." Хочу игрушку. Like my son always used to say, "Peter, can I have a toy?" И мой сын всегда говорил мне. Питер, могу игрушку? I would say, sure, pick a toy, let's go. Получить, я ему говорил, ну да, выбирай игрушку, пошли. So we pick a toy. И он выбирал. So the kids are always asking the parents, can I have this, can I have that, little children, like children, you know? And they get. И дети всегда спрашивают у родителей, просят у них что-то, могу ли я взять, получить то или это, и они получают это. Like it's stated, ask and it will be given to you. Как говорится, просите, и будет дано вам. In the end of the Bhagavad Gita, Krishna also speaks some verses in this regard. И в конце Бхагавад Гиты Кришна произносит несколько стихов в этой связи. Where he says, Tameva saranam gacha sarva bhavina bharata tat kasida param shantim stanam prapsyasi shashvatam. Surrender unto him utterly. By His grace, you will attain transcendental peace and the supreme and eternal abode. Предайся ему безоговорочно, о потомок рода Бхараты.
По Его милости ты обретешь трансцендентный покой и достигнешь Его вечной обители. Read the first passage. Итак, живое существо должно предаться верховной личности Бога, Господу, который пребывает в сердце каждого живого существа. Только тогда оно избавится от всех материальных страданий. Предавшись Господу, человек не только освободится от страданий материальной жизни, но в конечном счете достигнет обители Всевышнего. В Ведах духовный мир описан следующим образом. Татвишноу парамам падам. Ригведа 1.22.20. Все материальное в действительности имеет духовную природу, однако слова парамам падам относятся непосредственно к вечной обители, которую называют духовным небом или Вайкунтхой. And Krishna also says Sarva Dhamman Prajaja, Mamikam Saranam Vraja, Ampam Sarva Papibhyo, Moksha Yishyami Masutra. This is 66. Abandon all varieties of religion and just surrender unto me. I shall deliver you from all sinful reactions and not fear. Оставь все религии и просто предайся мне. Я избавлю тебя от всех последствий твоих грехов. Не бойся ничего. And in 58, in 1858, he says, Matsita Sarva Durgani, if you direct your consciousness towards me, like a child which is depending on the parents, if you call out for me, if you direct your mind towards me, if you call out for me, if you become conscious of me, then Sarva Durgani, all the difficulties of life, Mat Prasadam, by my mercy, will be destroyed. 58. Всегда думая обо мне, ты моей милостью преодолеешь все препятствия обусловленной жизни. Если же ты будешь действовать побуждаемым ложным эго, не слушая моих указаний и не памятуя обо мне, то потеряешь себя. You read. But if you do not answer to Mahankaram, if you are in false ego, and you do not hear me, Nashrasati, then Vinashrasati, you will be lost. Но если ты будешь действовать побуждаемым ложным эго, не слушая моих указаний и не памятуя обо мне, то потеряешь себя. So by directing Krishna, our consciousness towards Krishna, all difficulties of life become destroyed. Not in any way, in any other way. Никаким другим способом нельзя избежать всех беспокойств. Только единственный способ есть, это направить свое сознание полностью на Кришну. We should even understand that the difficulties in life are actually created by Krishna. Мы должны понимать, что на самом деле все трудности в жизни, они созданы Кришной. So that we run towards Him. Поэтому таким образом мы бежим в Его направлении. Like when we become sick, we should see that the sick disease is another form of Krishna. Вот когда мы болеем, мы должны понимать, что болезнь это просто еще одна форма Кришны. Like for example, if you think about situations like in Krishna Lila. Например, если вы подумаете о ситуациях, которые происходят в Кришна Лиле. Kamsa was sending the Agasura demon. Камса послал демона Агасуру. To disturb the coward boys. Чтобы он приносил беспокойство пастушкам. But who was sitting in the heart of Kamsa? Но кто находился в сердце Камсы? Krishna. Кришна. So Krishna is whispering, from me alone comes knowledge, remembrance and forgetfulness. Поэтому Кришна нашептывает что-то. So he's whispering to Kamsa. И он нашептывает Камсе. Еще Кришна говорит, что от меня приходит память и забвение. I will send the Agasura demon. И Камса говорит, ага, я отправлю демона Агасуру. And he tells Agasura demon, you go to Vrindavan. И он говорит демону Агасуре, отправляйся во Вриндаван. Then the Agasura demon moves. И Агасура демон начинает двигаться. He cannot move without Krishna. Без Кришны он не может двинуться даже. He cannot lift a finger without Krishna. На самом деле даже пальцем шевельнуть невозможно без Кришны. It is only possible for the Agasura demon to see by the grace of Krishna. Таким образом, демон Агасура может видеть
только по милости Кришны. To walk by the form of Krishna, by the mercy of Krishna. Ходить он может тоже по милости Кришны. To move towards Vrindavan. Прийти во Вриндаван. And to open his mouth. И открыть рот. All this done actually like he's like a puppet on the string. Like образом, some theater, somebody's playing the puppet. Now here comes Argasura Dima. Этот демон, он подобен марионетке в каком-то театре. И вот как... The demon thinks that he's a doer. Демон считает, что он действующий. But actually he's controlled by the Supreme Lord. На самом деле им управляет Верховный Господь. So everything in Vrindavan Lila, as much as here, is all controlled by Krishna. И как во Вриндаван Лиле, так и здесь все контролируется Кришной. So why is Krishna doing this? Why is he sending the Agasura demon? И почему Кришна делает это? Зачем он посылает демона Агасуру? So that the coward boys run towards him. Чтобы мальчики-пастушки побежали к нему. They don't fight with Agasura demon. Они не стали сражаться с демоном Агасура. They immediately run towards Krishna. Oh, Krishna, help me, help me, help me, help me. Они немедленно побежали. Кришне и сказали: Кришна, помоги нам. And then Krishna comes out and said, all right, I help. И потом выходит Кришна и говорит: ну хорошо, я помогу вам. But he created the whole scenario in the first place. Он изначально создал весь этот сценарий. So the whole scenario, the whole play is created by Krishna. Так что весь сценарий, весь план создан Кришной. And he is the director of this play. Режиссер этой пьесы. And here he even appears in the play. He comes out and said, all right, I'm going to kill the Agasura demon. И он сам появляется как действующее лицо в этой пьесе и говорит: ну хорошо, я убью этого демона Агасуру. So the whole thing is simply staged. Таким образом, это все театральная постановка просто. So that the coward boys take shelter in Krishna. Чтобы пастушки приняли прибежище у Кришны. And in the same way, everything in the material world is actually staged by Krishna. И подобным образом все, что происходит в материальном мире, на самом деле постановка, поставленная Кришной. Все какие-то беды и препятствия, которые в нашей жизни возникают. И эти сложности и препятствия приходят в форме других людей, которые могут доставлять нам беспокойство. Но даже если другие люди нам доставляют беспокойство, we should be insightful. Insightful. We should be in the consciousness. No, we should think deeply about it. Мы должны глубже смотреть на эти вещи. Introspective. The word uses introspective properties. Смотрите. You should think what actually happens. В интроспективе, то есть, как говорил Прабхупада, понимать, что на самом деле происходит. We should understand that it is actually not between me and the other person. Надо понимать, что на самом деле это все происходит не между мной и этим другим человеком. Like it was not between the coward boys and the Agasura demon. Как вот в этой ситуации это не было между мальчиками-пастушками и демоном Агасуры. It is always between me and Krishna only. Все, что происходит, всегда происходит только между мной и Кришной. It may appear as this situation or that situation in form of death and form of disease, in form of somebody giving us trouble, it may be appear in form of family, it may be appear in want, in need of money, in so many different ways. All this ultimately completely under Krishna's control. И Кришна может явиться в разных формах. В форме человека, который доставляет мне беспокойство, в форме безденежья, в форме семьи, в форме еще чего-то. Но все это Кришна. Like Srila Prabhupada said, before he left his body, he said, everything moving and non-moving. There's nothing like Krishna. Как сказал Шрила Прабхупада перед тем, как оставить тело, все движимое и недвижимое здесь — это Кришна. This consciousness is called Krishna consciousness. И вот такое сознание называется сознанием Кришны. Or as Krishna says in Bhagavad Gita, for one who sees me everywhere and sees everything in me, I'm never lost to him, nor is he ever lost to me. И как Кришна говорит в Бхагавад Гите, тот, кто видит меня во всем и во всем видит меня, никогда не потерян для меня, и также я никогда не потерян для него. So the art is to see even so-called impediments or difficult situations as nothing but Krishna's way to pull us towards himself. Таким образом, это такое искусство смотреть на все неприятности и беды, которые с нами приключаются, как на то, что Кришна делает это для нас, для того, чтобы привлечь нас к себе.
that Krishna has created this particular situation for me. Кришна создал эту конкретную ситуацию для меня. So that I can actually turn to him. Что я могу на самом деле повернуться к нему. Обратиться к нему. This is Krishna consciousness. И вот в этом сознание Кришны. That in all things we see Krishna's hand. Что мы во всем видим руку Кришны. And that we turn to Krishna just like children. Если мы вот так вот обратимся к Кришне как дети. Instead of trying to do everything ourselves. Вместо того, чтобы пытаться делать все самостоятельно. We should do things together with Krishna. Мы должны делать все вместе с Кришной. With Krishna we can do everything. Вместе с Кришной вы можете сделать все, что угодно. Without Krishna it becomes very difficult. И без Кришны это очень сложно. This is a very important understanding that he is the ability in man. И это очень важно понимать, потому что Кришна является талантом в человеке. That means we have no ability. Это обозначает, что у нас у самих никакого таланта нет. We think we have ability. И мы думаем, что у нас есть талант. But actually, even our ability is Krishna. Но на самом деле даже наш талант это Кришна. So Srila Prabhupada used to say that the word impossible does not exist in Vaishnava dictionary. И Шрила Прабхупада говорил, что слово невозможно нет в словаре Вайшнава. Impossible is in the dictionary of karmis. И слово невозможно есть только в словаре карми. Because they don't see God behind all things. Потому что они не видят, что Бог стоит за всем. And they're trying to do everything without God. И они пытаются все делать без Бога. And therefore they will never understand how creation is functioning. И поэтому они никогда не смогут понять, как функционирует творение. It's impossible for them. Для них это невозможно. Not impossible for the devotees. Но для преданных Krishna возможно. Can give us knowledge. Кришна даст нам знания. Impossible for karmis to see God. Для карми невозможно увидеть Бога. We have to have senses to start to see God. У нас нет чувств, чтобы увидеть Бога. With the material senses we have, we can only see the material world. Материальными чувствами, которыми мы обладаем, мы можем видеть только материальный мир. And even the material world we cannot see without Krishna empowering our senses. Но даже этот материальный мир мы не можем видеть без той силы, которую дает нам Кришна нашим чувствам. Actually think about that. You cannot even see without Krishna. Подумайте, без Кришны вы даже видеть не можете. He gives you the ability to see what we are seeing right now. So many people. Он дает вам возможность видеть то, что вы сейчас видите. Столько людей. That is only possible because Krishna empowers the demigods to allow you to see. И все это возможно только потому, что Кришна дает силу полубогам, чтобы они дали вам возможность видеть. So the material vision we have is coming from Krishna, actually. Так материальное зрение, которым мы обладаем, оно от Кришны. Krishna could switch it off from one moment to another. И Кришна может выключить его в любой момент. And we would be blind. И мы ослепнем. We would not able to see anything. Мы ничего не сможем видеть. So even seeing something. Даже тот факт, что мы видим что-то. Smelling something. Чувствуем запах. Hearing something. Слышим что-то. Touching something. Осязаем. Tasting something. Пробуем на вкус. Even such basic functions of this body are only possible with Krishna's permission. Даже такие основные функции этого тела, они возможны лишь с позволения Кришны. We cannot even imagine how totally God is involved in our life. Мы даже представить не можем, насколько каждую секунду Бог полностью вовлечен в нашу жизнь. Вы даже вздохнуть не можете без Кришны. You cannot sleep without Krishna. И спать не можете. Do you know how we sleep? А вы знаете, как мы спим? What happens when we sleep? Что происходит, когда мы спим? Does anybody know? Кто-нибудь знает? Сны видим. А? Dreams. Dreams. No, it is stated there's one section in the Vedanta Sutra which is explaining to us what is happening when we fall asleep. В Веданта Сутре в одном из разделов объясняется, что происходит, когда мы засыпаем. If Krishna thinks that we should sleep, если Кришна считает, что мы должны спать, then the super soul removes like this all sense objects that we can think about, like this. Таким образом, сверхдуша забирает все объекты чувств,
о которых мы можем думать. He just takes it away by mystic power like this. You think about something, he takes it away. Просто мистическим образом вы о чем-то думаете, но своя душа забирает. So you have nothing anymore to think about. И поэтому вам просто больше не о чем думать. And you become all drowsy. И вы become drowsy, right? И вам хочется спать. And then Krishna takes the soul. Становитесь сонливым, и потом Кришна. And he pulls the soul actually into his effulgence. Забирает душу, и он забирает ее в свое сияние. So when we are in deep sleep, we are actually resting. The jiva rests in the effulgence of the super soul. И когда мы глубоко спим, то на самом деле наша душа она отдыхает в сиянии сверхдуши. Krishna is holding us at the heart, like this. Кришна прижимает нас к сердцу вот так. And then when he wants to wake us up, когда нас нужно разбудить, then he produces some sound. He enthuses you to make to makes a telephone. Hello, next door, or some guest is coming. Wants to come, or some noise, a woman in the kitchen, or something. Krishna is enthusing this. И когда Кришна хочет, чтобы вы проснулись, он устраивает какой-нибудь телефонный звонок, and или so, в соседней комнате кто-то начинает шевелиться, или женщины в кухне, или еще бог знает что. And Prithu wakes up and says, why do they make so much noise? И Прithu просыпается и говорит, ну чего они так шумят? But actually, this is all arranged by Krishna. А на самом деле все это устроено Кришной. So we cannot fall asleep without Krishna. И так мы даже заснуть не можем без Кришны. That's why when we sleep, we feel so happy. When we have good sleep, we feel very well nourished, because we nourish in the... И почему мы чувствуем себя так хорошо, когда мы хорошо поспали? Потому что на самом деле мы отдыхали на груди у Кришны. We are feeling completely refreshed when we have good sleep. Когда мы хорошо поспали, мы чувствуем себя полностью свежим. Because we are resting in the effulgence of the super soul. Потому что мы отдыхали в сиянии сверхдуши. I was discussing this with Bhakti Baba Maharaj some time ago. И какое-то время назад я обсуждал этот момент с Бхакти Вайбхавом, с Бхакти Вайбхавом. He found some verses in the Vedanta Sutra. И он нашел стихи в Веданта Сутре. So even sleeping we cannot without Krishna. Таким образом, даже спать мы не можем без Кришны. Digest our food without Krishna. И переваривать пищу. We cannot even taste. А даже на вкус ощутить ничего не можем. Даже когда собака лежит на улице и очень глубоко спит. Эта джива в теле собаки отдыхает в сиянии сверхдуши. И Бог, Господь в сердце собаки. If you tell this to people in Russia, they become angry with you. Если вы скажете это людям на улице в России, они на вас разозлятся. So how can you say such a thing, God in the heart of the dog? Как вы вообще можете такое говорить, Бог в сердце собаки? This is an offense. Это оскорбление. But Krishna himself says. Но Кришна сам говорит. Ishvara Sarvabhutanam, the supreme controller of all living beings. Верховный управляющий всех живых существ находится в сердце каждого живого существа. Брахмаям сарвабхутани, although all living entities are actually Brahman. Все живые существа являются на самом деле Брахманом. No, Брахмаям means he moves everybody, right? He moves Brahmaian sarvabhutani. He moves all the living entities. Да-да, он заставляет двигаться все живые существа. At every moment. В любой момент. Whatever we hear, for example, is nothing but actually God. И все, что мы слышим, на самом деле, это не что иное, как сам Бог. As being expressed to many, many living entities at every moment. It's been expressed. Yes, through the motions of living entities, through their noise, through their. Он выражает это с помощью других живых существ, с помощью их эмоций и так далее. Think about this astonishing understanding we have of God. Просто задумайтесь, это просто потрясающее понимание Бога, которое у нас есть. You can close your eyes. Можете закрыть глаза. And whatever you hear, и все, что вы услышите, whatever noise it may be, какой бы это ни был шум, all this is only going on by Krishna's grace. Все это происходит только по милости Кришны. Just by thinking about this one thought, you can become Krishna conscious. И даже просто думая об этом, вы уже можете обрести сознание Кришны. You can listen to God wherever you are. Можете слушать Бога, где бы вы ни находились. Because ultimately there's nothing but God. Потому что в конечном счете нет ничего, кроме Бога. All living energies are its parts and parcels. They're also God. И все
живые существа его части, они также, также Бог. Не Верховный Господь. Но они являются частями Бога. Не все они части Бога, и они очень тяжело сражаются с материальной природой. So Krishna is in such overwhelming way involved in our lives that we cannot see, we cannot hear, we cannot touch, we cannot smell, and we cannot taste without God. Таким образом, Кришна потрясающим образом вовлечен в нашу жизнь, так что мы не можем даже ощутить ни запаха, ни посмотреть, ни почувствовать, ни услышать ничего без него. Right now he has given us material vision. И прямо сейчас он дал нам материальное зрение. Anytime he could give us spiritual vision. Но в любой момент он может нам дать духовное зрение. Just like he gives us material vision, he can give us spiritual vision. И так он дает нам материальное зрение, также он может дать и духовное. Like he says to Arjuna, only by undivided devotion can I be seen as I'm standing before him. Only by undivided devotion. Как Кришна говорит Арджуне, только благодаря беспримесному преданному служению человек может увидеть меня. And he says to Arjuna, now I give you divine eyes that you can see. И он говорит Арджуне, теперь я дам тебе божественные глаза, чтобы ты мог видеть. Just like this, he gives Arjuna divine eyes and he can see you in your form. И вот так вот хоп, он дает Арджуне божественные глаза, и Арджуна видит вселенскую форму. It's totally up to Krishna. То есть это только Кришна может решить. Present state of mind, whether we are rich or poor, ugly or beautiful, fat or skinny. И в нашем текущем состоянии ума, какие бы мы ни были, красивые или не очень, толстые или худые, a man or богатые woman, или бедные, or a woman. Мужчины или женщины, in Russia or in Germany, русские или немцы, it is a perfect manifestation of Krishna's mercy. Это идеальное проявление, совершенное проявление милости Кришны. He has put everybody in a particular situation. И он поставил каждого из нас в особенную ситуацию, в особенное положение, which is very suitable for him to go back home, back to his. Которое идеально подходит для этого человека, чтобы вернуться к Богу. He gives everybody the next step that he could walk towards him. И он каждому из нас дает следующий шаг, который мы можем совершить, чтобы приблизиться к Кришне. I saw there's one movie on the YouTube net. You can Google it. It says no arm, no legs. И есть такое видео на YouTube, я видел. Вы можете в Google набрать, называется «Нет рук, нет ног». There's one boy who was born in Australia, and he's born without. He has no arms. He has no legs. Молодой человек, который родился в Австралии, и у него нет ни рук, ни ног. He has only a little foot like this. У него маленькая ножка только есть такая. You see that? Видели? And it is amazing how at first he was so unhappy about it. Вначале он был просто очень несчастен. Sometimes he was praying, if I only could die. Иногда он молился, Господи, могу ли я умереть? But then at one stage he realized God has made me like this. В какой-то момент он понял, осознал, что Господь создал меня таким образом. And there must be some way I could do something for him. И должен быть какой-то способ, что я могу что-то сделать для него. So badly he realized that he could preach. И он таким образом понял, and you sit him standing on a table, they put him on a table, just as a body. И вот видите, как его ставят на стол, его тело. And he preaches wonderfully. И он прекрасно проповедует. He has a whole mission now, he travels all over the world. Путешествует по всему миру, у него целая миссия. And thousands of people listen to him. Тысячи людей слушают его. He's explaining, God made me like this. Он объясняет, что Бог создал меня таким. He wants me that I glorify him as I am. И он хочет, чтобы я прославлял его в таком виде, в каком я сейчас нахожусь. И он всю свою жизнь тратит на то, чтобы прославлять Бога. И у него есть компьютер, он может мышкой пользоваться, своей ножкой маленькой. Он ножкой также нажимает на клавишу, набирает текст. И когда он хочет позвонить, он берет телефон и подбрасывает его. It's amazing. You've seen my TV? Видели? Yes, yes. It is very amazing how he learned to take that what God has given him and turn it into something wonderful. Это потрясающе, как мы можем видеть на этом примере, что человек пользуется тем, что ему Бог дал. So we all are like this. We all have something wonderful and something less wonderful. И мы все такие, то есть у нас есть что-то, что
прекрасное, что-то, что менее прекрасное. In some way we may have some qualities, elsewhere we may have some disqualifications. И какие-то хорошие качества у нас есть, какие-то умения, ну а каких-то может и нет. Actually, nobody is perfect. На самом деле, совершенных людей нет. Everybody is an invalid. Каждый является инвалидом. And so we are all invalids sitting in this room. И поэтому мы все в этой комнате инвалиды. And we can play invalid football. Мы можем играть в футбол для инвалидов. Somebody has no legs, but he uses his arms. И у кого-то нет ног, но он руками бросает мяч. And somebody has no arms, he uses his legs. И у кого-то нет рук, он бросает ногами. And somebody has neither arms nor legs, he uses his head. И у кого-то нет ни рук, ни ног, и он головой тогда играет. And in this way we can preach together. И так мы можем вместе проповедовать. We can all work together to preach as much as possible, to bring as many people as possible in arms to the lotus feet of Sri Sri Radha Govinda. И мы можем проповедовать все вот так вот, как можем, и привести как можно больше людей в Омске к лотосным стопам Радхи, к Шри Шри Радхи Говинды. So that we can open their eyes to the beauty of God. Мы можем открыть их глаза на красоту Бога. This is our plot. И вот таков наш план. That we wanted to see that these deities appear here in Omsk. Если мы хотим увидеть, что эти божества явятся здесь в Омске, что все преданные смогут увидеть Радху Кришну, и все преданные в Омске смогут прославить Радху Кришну. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, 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 Hare Hare. I want to sing you a song. Хочу спеть вам песню. This song goes like this. I was never born. Песня. Смысл песни такой: я не рожден. I'm eternal living soul. Я вечная душа. I was never born, I'm never growing old. Я никогда не рожден, и поэтому я никогда не состарюсь. But in my misconception, но из-за своего неправильного понимания, I got this mortal frame. У меня вот эта смертная оправа. And now I'm a prisoner. Теперь я пленник. Of the pleasures and the pain. Наслаждения и боли. О, Lord, I'm dying to be free. О, мой Господь, я умираю, но хочу освободиться. I was never born, I'm eternal living soul. Я никогда не рождался, я вечная душа. Let me see. I was never born, I'm eternal living soul. I was never born, I'm never growing old. But in my misconception, I got this mortal frame. And now I am the prisoner of the pleasures and the pain. Oh Lord, I am dying to be free. The changing world is tossing with the waves of time. The changing world is tossing, moving backwards this way with the waves of time. Изменяющийся мир на волнах времени. So waves of time. Волнах времени. In ignorance I'm thinking. В невежестве я размышляю. That I can call it mine. Что я могу называть его своим. But time goes on and on. Но время идет. My failure filled my heart with doubt. И my failure filled my heart with doubt. Мои ошибки наполняют мое сердце сомнением. My happiness is vain. It's for nothing. Мое счастье это ничто. Oh Lord, please let me out. Пожалуйста, Господь, пожалуйста, выпусти меня. Oh Lord, I'm dying to be free. О, Господь, я просто с ума схожу, я умираю, я хочу освободиться. I meditate upon your name. Я медитирую на Твое имя. And do my best to hear it. И делаю все, что я могу, чтобы услышать его. Beyond the flesh,
and mind, восстать из плоти и ума, to the free light of the Spirit, к свободному свету Духа, without your mercy, без твоей милости, I cannot hope to even try, я не могу даже попытаться, to penetrate this universal sky, выйти, проникнуть за пределы этого неба. I was never born. Я не был, никогда не был рожден. I'm eternally living soul. Я вечная душа. I was never born. Я никогда не был рожден. I'm never growing old. Я никогда не состарюсь. But in my misconception, но из-за своего неправильного понимания, I'm whipped. You know what a whip is? Whip a horse. I'm whipped by lust and greed. Меня бьет кнутом похоть и жадность. I'm getting what I'm after, what I want. И вот я получаю то, что я хочу, but never what I need. Но не то, что мне нужно на самом деле. Lord, I'm dying to be free. О, Господь, я очень-очень сильно freedom хочу освободиться. The sky. Но свобода лежит за пределами неба. Beneath, underneath desire trees. И под корнями древа желания. In transcendental planets, на трансцендентных планетах. In blissful harmony. Блаженной гармонии. The souls they give their love to you. The souls they give their love, whatever love they have, to you. Души отдают свою любовь тебе. They give you everything. Они отдают тебе все. In trance of pure devotion. И в трансе чистого преданного служения. They let their spirits spin. Они заставляют свой дух крутиться. Oh Lord, I'm dying to be free. Бог. Too bad we don't have it in Russian, but it's really beautiful poetry. A friend of mine made it. I'm eternal living soul. I was never born, I'm never growing old, but in my misconception, I got this mortal frame, and now I am the prisoner of the pleasures and the pain. Oh Lord, I am dying to be free. The changing world is tossing with the waves of time, in ignorance I'm thinking that I can call it mine, but time goes on and on, my failure fill my heart with doubt, my happiness is vain, oh Lord, please let me out, oh Lord, I am dying to be free. I meditate upon your name and do my best to hear it. Rise beyond the flesh and mind to the free light of the Spirit. Without your mercy, I can't hope to even try to penetrate this universal sky. I was never born. I'm eternal living soul. I was never born, and I'm never growing old. But in my misconception, I'm whipped by lust and greed. I'm getting what I'm after, but never what I need. Oh Lord, I am dying to be free. Freedom lies beyond the sky, beneath desire trees, in transcendental planets, in blissful harmony. The souls that give their love to you, they give you everything, in trance of pure devotion, they let their spirit sing. Oh Lord, I am dying to be free. Oh.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
Шрила Прабхупада был полон энтузиазма в плане установки божеств. I remember, for example, in Delhi, the deities were just on a roof. Я помню, например, в Дели божества стояли на крыше просто. They built on the roof, it was a flat roof, so they built a little hut. И крыша была плоской, и на ней построили небольшую хижину. And in this hut, the Radhapada Sarathi, which are now, were now installed in the gigantic temple in Delhi, they were residing in a little hut on top of the roof. И Радха, Парта Сарадхи, стояли вот на этой маленькой крыше, а сейчас они стоят в огромном храме. And we would go every morning up on top of the roof, or in the flat roof, and we had a tremendous kirtan. Everybody woke up in the neighborhood. И каждое утро мы приходили на эту крышу и там устраивали просто мощнейший киртан, что все в округе просыпались. Прабхупада сидел там, слушал киртан, и ему очень нравилось. Поэтому Кришна просто жил в сердце. И изначально в Бомбее Кришна также жил в этой хижине. Radha Krishna were living, which are now on the big altar in the huge temple. Сейчас они в огромном храме стоят. In Bombay, in Juhu Beach temple. They were living originally in a straw. В храме на Juhu Beach, но изначально они жили в маленькой соломенной хижине. And the puja was going on. Там предлагали пуджу. And in London, once we got the temple. George Harrison helped us to get a temple in. I forgot the street. It was near the British Museum. И в Лондоне
Джордж Харрисон помог нам. Burying place. That dress was Krishna dress gives me the intelligence, the remembrance. Кришна дает разум, да, я вспомнил. Burying place. Burying place. Burying place. We got a temple, and so we got the building, and I remember Shama Shunda asked Mick Jagger from the Rolling Stones that he should give me some money to buy the wood for the to decorate the temple. И мы получили этот храм благодаря помощи Джорджа Харрисона. И я помню, что Шьяма Сундара попросил Мика Джеггера из группы Rolling Stones, музыкант, чтобы он дал деньги на дерево для алтаря. So Mick Jagger gave him 20,000 pounds to build the temple inside. И Мик Джеггер дал ему 20 тысяч фунтов для того, чтобы он сделал внутреннее убранство храма. И до того они не были так знамениты, Rolling Stones. Но после этого стали знамениты. Так что даже Rolling Stones давали деньги Кришне. And George Harrison, he paid for the altar. И Джордж Харрисон заплатил за алтарь. And so the deities were installed. Nobody knew how to perform deity worship. Итак, когда божества были установлены, но никто не знал, как им поклоняться. And when they just opened it, they had Lord London Ishwar, London Ishwar were at the bottom, and then they had a shelf on top, there were Lord Jagannath. И они не знали, и у них снизу были Радха Лондон Ишвары, стояли, а сверху был Господь Джаганатха. And they were just opening the curtain when the shelf collapsed and Prabhupada was holding it up and devotees were called. It's an opening ceremony. The whole upstairs collapsed. They're holding with their hands. И церемония открытия. Эта верхняя полочка с джаганатхами, она обрушилась. И Прабхупада держал его сам руками, и все остальные держали. And they had to drive some nails into the wall just to keep Lord Jagannath. И они забили несколько гвоздей в стены для того, чтобы удержать Господа Джаганатху. And even the deities, they didn't have Radha Lonaneshwara. They didn't have the Radha Krishna deities at first. Но вначале там не было божества Радхи Кришны. So Prabhupada heard that some Indian life members they had some big Radha Krishna deities. И Прабхупада услышал, что у одного из пожизненных членов ИСКОН, у индусов, есть дома большие божества Радхи Кришны. And he said some devotees would we want to visit these people. Some devotees he wanted to have strong people to go visit. И он подговорил сильных преданных физически, чтобы они пришли в дом к этому человеку. И Прабхупада очень, так сказать, чарующе говорил с этими людьми, очаровательно. Я благодарю вас, вы так добры, что вы пожертвовали этих прекрасных божеств в храм. Не говорили с вами же. Ну это ничего, он говорил. Кришна так добр к вам. Он дает вам возможность пожертвовать этих прекрасных божеств. И он сказал своим ребятам, запакуйте божества. Но с вами же. Прабхупада сказал, нет, ничего, вы пакуйте божества. И он сказал преданным, выходите, и они вышли с божествами. И Прабхупада обнял этого индуса и сказал, огромное вам спасибо. Господь благословит вас. И так у нас появились божества. То есть Прабхупада украл их у одного из пожизненных членов. Of course, we cannot imitate that. Конечно, мы не можем имитировать это. But Prabhupada, he was very courageous. Но Прабхупада был очень отважен. So he was so eager to see that Radha Krishna is installed everywhere. И он с большим воодушевлением хотел видеть, что Радха и Кришна будут установлены в Лондоне. They brought the deities to Australia. He had two boys carrying the deity on their lap in the aircraft. Я слышал, что божества Радхи Кришны везли в Австралию таким образом. Два преданных держали их на коленях у себя прямо в салоне самолета. И стюардесса не хотела отпускать. И пилот говорил, это невозможно. Но это была индийская авиакомпания. И Прабхупада пошел к пилотам и сказал, давай. И они взлетели. So he was very courageous installing Radha Krishna deities everywhere. Да, он очень храбро устанавливал везде божества Радхи Кришны. And in this way Krishna would come to many places like this. Таким образом Кришна может прийти во
большое количество мест. So we also we are very courageous to bring Radha Krishna, Radha Govinda to Sibirsk. И у нас также мы должны быть очень решительными и смелыми, если мы хотим привести Божество Радхи Кришны в Сибирь. And we will have a huge festival on Radhashtami. У нас будет огромный фестиваль на Радхаштами. Мы будем просто плавать в океане экстаза. Будем танцевать, петь. Столько просады съедим, что даже в дверь не пройдем. Рада Говинда, Рада Говинда. Oleg,
что просто думая о Кришне, можно обрести сознание Кришны. Насколько это возможно без духовного учителя и какую роль играет духовный учитель? You have mentioned that by thinking Krishna, you can attain me. But is it possible to do it without a spiritual master? And what is the role of a spiritual master in this process? Spiritual master is traditionally there, is important as spiritual guide. Очень this is system. Очень важно иметь духовного учителя, конечно. Even Krishna accepted a spiritual master. Как духовный гид наш, и даже у Кришны был духовный учитель. So perfect spiritual life, we accept a spiritual master. Таким образом, совершенная духовная жизнь проходит под руководством духовного учителя. To do it now. И, может быть, сейчас вы не можете принять Then его. We can do it later. Но вы тогда примите его потом. It's never too late. Никогда не поздно. You can take initiation as 88 years. Можете в 99 лет посвящения получить. At that time you have no taste anymore for the material world. И в этом возрасте у вас уже совсем никакого вкуса к материальной жизни не останется. You just want to die. Вам только умереть будет хотеться. It's a good time to take initiation too. Это хорошее время, чтобы принять посвящение. So it depends on the individual. Таким образом, это зависит от личности. Sometimes you should all take initiation. В какой-то момент каждому из вас нужно получить посвящение. In this life you should pray that let me take initiation in my last next life. И если по каким-то обстоятельствам вы сейчас не можете посвящение в этой жизни получить, то нужно молиться, чтобы получить его в следующей жизни. But actually, if we just chant Hare Krishna nicely. На самом деле, если мы будем просто воспевать Хари Кришна хорошо, постепенно, постепенно и постепенно все станет возможно. Это просто вопрос того, что мы должны просить Кришну о помощи. И мы должны также что-то делать. Мы должны усилия совершать. И мы делаем то, что в наших силах. И тогда Кришна сделает все остальное. Такая формула. Таким образом, все это сотрудничество между Кришной и живым существом. Krishna already wants you to get out of the material world. That's why he has brought you here in this beautiful temple. И Кришна уже хочет, чтобы вы вернулись в духовный мир. Именно поэтому он привел вас в этот прекрасный храм. Like I said yesterday. Как я говорил вчера. Day before, those who come to the temple, they are already fortunate. Krishna wants them. Те, кто уже пришел в этот храм, очень удачливы, потому что Кришна хочет, чтобы они вернулись. So we have the deities who can pray, my dear Krishna, I have a problem. Итак, у вас есть божества, и вы можете молиться, дорогой Кришна, у меня есть проблема. Please help me to get out of the material world. Пожалуйста, помоги мне, дай возможность выбраться из материального мира. Even better, please allow me to chant sincerely. И еще лучше, пожалуйста, позволь мне искренне воспевать. Please give me your holy name. Пожалуйста, дай мне свое святое имя. Everything will come through the chanting of Hare Krishna. Через воспевание святого имени все придет к вам. Hearing philosophy. Вы должны слушать философию. Serving the devotees. Служить преданным. Serving the temple. Служить храму. Serving the deity. Служить божествам. Eating Mahaprasada. Вкушать Махапрасад. Preaching Krishna consciousness. Поведовать сознание Кришны. We have so many things we can do for Krishna. У нас есть столько вещей, которые мы можем делать для Кришны. Everybody. Каждый из нас. In this way we make progress. Таким образом прогрессировать. Hare Krishna. Hare Krishna. So thank you very much. Большое спасибо. To preach for 4 days in. За эту возможность проповедовать вам в течение 4 дней. In the city of Omsk. В городе Омск. I always come. I like to come here. Мне нравится сюда приезжать. And I hope I can come back. Я надеюсь, что я смогу вернуться. The plan is to come back at the installation. И, по крайней мере, сейчас я планирую вернуться, приехать в следующий раз на установку божеств. In the beginning of September. В начале сентября. So Janmashtami, I think, is around the middle of August. Так что Джанмаштами где-то в середине августа, по-моему. Right weeks, и спустя 2 или 3 недели после этого Радхаштами. Радхаштами. And that will be the most important
time in the history of this city. И это будет самое важное время в истории этого города. Приглашайте мэра. Le Prabhupada ki jai, Sri Aurobindo ki jai. Hare Krishna.